when the wind blows. Когда дует ветер. Number 2. Вторая часть. We're going to read in Hebrews chapter 12 and verse 1. Мы прочитаем Евреям 12 главу, 1 стих. «Посему и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем с себя всякое бремя и запинающий нас грех, и с терпением будем проходить прилежащее нам поприще». Now, the blowing of the wind, as we saw last evening, Вчера вечером мы говорили с вами о том, что дуновение ветра, will reveal the corruption of the heart. оно открывает порочность сердца человеческого. Then we must deal with it. И после того, как порочность была вскрыта, мы должны непременно делать что-то с этим. Here it says, lay aside every weight and sin that besets. Поэтому стих, который мы прочитали, говорит нам, что мы должны оставить всякое бремя и запинающий нас грех. That means it hinders or makes us useless. Все то, что делает нас бесполезными, все то, что препятствует нам. Now weights or that excess baggage И вот когда вот этот лишний багаж that weighed us down, давлеет над нами, и он тянет нас вниз, not necessarily evil, не обязательно это какое-то зло, but they render us unfit for но вот ministry. какой-то багаж посторонний на плечах наших, который делает нас просто не приспособленными к служению. Weights dull the conscience. И он каким-то образом притупляет наше сознание. They blunt the edge of spiritual hunger Потом он каким-то образом начинает притуплять наш духовный голод. and choke out the spirit of И prayer. в конце концов он начинает душить в нас дух молитвы. Now, when the wind of the Spirit reveals Когда it, дуновение духа начинает открывать все это, they must be laid aside. то это непременно нужно отставить в сторону. Though other people may be doing it, И несмотря на то, что вам может показаться, что все остальные делают то же and it самое, may not be necessarily evil, и вам может показаться, что ну что, это же не так уж плохо, не такое уж but зло. when the Holy Spirit Но reveals когда it, Святой Дух показал вам, что вам этого не должно they иметь, must be laid aside. знаете, что это то, что вы должны оставить. Nothing can be sacred that hinders God's plan in your life. Ибо ничто не может быть сокровенным для Господа, если это препятствует вашей жизни, не дает Божьему определению совершиться. But from those weights, the Holy Spirit moves to the wickedness that entangles us. И всегда, когда появляется какое-то бремя, Святой Дух открывает это, и затем Он показывает, какие же все-таки связи и какие узы опутывают нас. Now, literally, this can read Буквально это можно вот как толковать. the sin that cleverly places itself around us. Запинающий грех – это грех, который мудро и хитро опутал нас. The phrase, a sin that easily besets us. Это вот фраза «запинающий грех». Now, what that does, it suggests an area in your life of sin, Что это предполагает? Это предполагает какую-то слабость в вашей жизни, какую-то область в вашей жизни, to which we're prone. в которой у вас есть какая-то, вы склонны. It occurs again. We keep falling У вас into the same thing. предрасположенность вот к этому есть, и вы постоянно спотыкаетесь на этом. An habitual something in your life. Это that you что-то can't seem to привычное break в вашей through. жизни, такое впечатление, что никак вы это сломить в себе не можете. Show me a man or a woman in a desperate struggle against sin, Покажите мне человека, мужа Божьего или жену Божью, который находится в отчаянной борьбе со грехом. and I'll show you a man who struggles not against a new sin, И я покажу вам человека, который борется не с каким-то новым грехом, появившимся в его but he жизни. fights the same problem, Но the это same человек, enemy. который борется с той же самой проблемой, и враг у него один и тот It's же. the same battleground over and Это over. та же самая битва, которая постоянно для него, и поле битвы для него одно и то же. Now the prophet Ezekiel paints a very graphic picture for us in his vision of the healing waters. Пророк Иезекииль, он дает нам такое яркое описание подобному, когда он говорит о живой воде. In Ezekiel 47 and verse 9, Помните 47 глава Иезекииль, 9 стих? Ezekiel said, and it shall come to pass Он говорит, и будет сие, that everything that liveth, что все, что живет, whithersoever the river shall come, куда придет вода, shall live. будет живо. 47 and 9. И всякое живое существо, присмыкающееся там, где войдут две струи, будет живо. But in the midst of this miracle that the prophet saw, Но вот посреди того чуда, которое увидел в своем видении пророк, he reveals an incredible thing in verse 11. он открывает еще более невероятное то, что он описывает в 11 стихе. Болота его и лужи его, которые не сделаются здоровыми, будут оставлены для соли. Now in my Bible it says, В моей Библии but the miry places thereof говорится, что болото and the marshes и thereof лужи его, море этого, shall not be healed. они не будут здоровыми, не исцеляться.
I want you to get this picture. А теперь представьте такую картину. Here in the midst of this healing flow, Посреди вот этого исцеляющего потока there's a place that's not touched or healed. оказывается такое место, которое не подвергается исцелению. The river's flowing, Вот течет этот животворящий поток реки, healing everything that it к touches. чему вода не прикоснется, получает исцеление. But всё. right in the middle of that Но здесь corruption, идет оговорка. Посреди всего in that healing, тления, that miracle, повсюду тление, потом происходит исцеление благодаря реке. there's this one thing it doesn't heal. Есть одно, что не получает исцеления. Incredible as it may seem to you, И нам с вами просто это может показаться невероятным. there are those who stood in the midst of this flow, Почему? Потому что оказываются те, которые стоят в этом потоке, rejoiced and worshipped in the те, flow, которые поклоняются, те, которые славят Господа, находясь в животворящем потоке Духа. yet there was this marshy place in that heart Но при этом, при всем, в их сердцах оказываются какие-то болота, о которых идет речь в 11 стихе. Те места, которые не получают исцеления благодаря животворящей силе потока. preachers have stood in the flow, Проповедники оказывались посреди этого животворящего потока. and out of that river they ministered to others, И вот, будучи в этой реке, они служили другим. and yet there was an Тем не idol in менее, their own heart в их личных сердцах, в своих сердцах был идол that какой-то, wasn't healed. который не получил исцеления. Though they ministered to others, И несмотря на то, что они служили другим, there was this miry place in that life в их сердцах были болота. that they're never allowed to be healed. И это была та какая-то область в их сердце, которую они не подвергли исцеляющей силе Божьей. I think in the life of Solomon, И я думаю, что в жизни Соломона we have the perfect example нам представляется очень яркий пример, of the power of that miry place to destroy. на что способно вот это болото и какая разрушающая сила сокрыта в нем. In 1 Kings chapter 3 and verse 3, 3 Царств, 3 глава, 3 стих, it said, and Solomon loved the Lord, говорит о том, что Соломон возлюбил Господа, walking in the statutes of David his father, что он исполнял уставы Давида отца своего, only. ходил по уставу Давида отца He своего. sacrificed and burnt incense in high places. И он приносил жертвы и курение на высотах. When Solomon was old, Когда Соломон состарился, said that his wives turned away his heart from other затем gods, to other говорится, gods. что жены его повернули сердца свои от Господа иным богам. And his heart was not perfect with the Lord his God, И его сердце, сердце Соломонова, оказалось неправильным по отношению к Господу. as was the heart of David his father. Точно так же, как и оно не стало таким, как было сердце Давида отца его. 1 Kings 11 and 4. И это говорит 3 Царство 11:4. Now in Solomon, В Соломоне you have a picture of a large part of the church. у нас и кроется как бы символ церкви большей частью. Loves God, Посмотрите, любил Господа, but doesn't have a whole heart for God. но до конца сердце его не оказалось преданным Господу. Solomon's heart was divided. И потом сердце его было как бы разделено. Now this is the king of Israel. А представляете, он был царем израильским. He's the highest leader of the people. Он был руководителем старшим во A всех man всех who's had a людей. supernatural revelation of God, Он был тот, кто получил сверхъестественное откровение от Господа. wonderfully gifted in wisdom. Тот, который был чудом одарен мудростью. Solomon is charged with building the house for На него God. была возложена задача построения храма Божьего. Yet there's an idol in his heart. И потом, понимаете, как получается, в сердце его оказался идол. There's this miry place in that life. Вот that's это not been- болото в сердце, которое не было исцелено животворящим потоком. It's a frightening thought И это очень мысль пугает. that a man can be so Что involved in человек leadership настолько может быть просто замешан в своем руководстве, and at the same time be entangled in some настолько secret sin. увлечен своей работой руководства церкви, что он не заметит того, как запутается в грехе. Men and women held in high esteem, И мужи и жены Божьи, которые почитались высокими, who have a reputation for being у spiritual, которых репутация была, что они все очень духовные, yet have an idol in their heart. вдруг оказывалось, что в сердце их сокрыт идол. Some secret lust they've refused to deal with. Какая-то сокрытая похоть, которую они отказались выводить на свет. Now the book of Nehemiah in the Old Testament, В Ветхом Завете книга Неемии the overall picture общую картину is a picture of everything that we're saying here. дает всего того, о чем мы говорим с вами We've здесь. been in this book a lot during this То course есть of
lesson. во время наших занятий мы часто с вами ссылались на книгу Неемии. You know that in Nehemiah chapter И 2, вы знаете, что во второй главе the king gives the man of God permission and provision to rebuild the city царь of Jerusalem. дает человеку Божьему, мужу Божьему разрешение и все необходимое на перестройку ворот And it said when Sanballat the Horonite и стены. И затем говорится, что когда and Tobiah the Ammonite heard it, произошло, что аммониты they laughed us to scorn. Аммониты услышали об этом, и когда Санавалат, Хоронит и Тоби, аммонитский раб, услышали это, они рассмеялись над нами. Now, in Nehemiah chapter 4, verse 3, В 4 главе, в 3 стихе, Неемии, Tobiah is again identified as an Ammonite. появляется некий человек под именем Тоби, который признается как аммонитянин. He's revealed to us as being an Ammonite. И дважды о нем говорится, как о том, кто был аммонитянином. Now, in chapter 13, the wall was built. В 13 главе, когда повествуется о том, что стена была закончена, The gates of ministry in place. врата служения были на местах, были восстановлены. Everything been dedicated to the Lord. Revival is Все coming. было посвящено Господу, и пробуждение вот-вот грядет. And Nehemiah went back to Persia. Неемия отправляется в Персию. And in the absence of the prophet, the people backslid. Во время отсутствия пророка народ начинает вероотступничать. Then you have this. И затем вот что получается. On that day, В тот день the people read the book of Moses. люди читали книгу Моисея. The book was read in the hearing of the people. И книга была зачтена при слышании всего народа. And it was found written, И было написано там, an Ammonite or a Moabite что аммонитянам и моавитянам shall not come into the assembly of God. не должно быть в собрании Божьем по закону Моисея. Now that they were reading from Deuteronomy chapter 23 and verse 3. И это то, что было зачтено из закона, Второзаконие 23:3. And verse 6 of that Deuteronomy said, И в 6 стихе Второзакония 23 главы 3 thou shalt not seek their peace nor their prosperity all the days forever. говорится, что после этого и из-за этого не узреть людям благосостояние. No Ammonite was allowed into the Почему? presence Потому of что God. Господь сказал, что в моем присутствии не должно быть аммонитян. And twice here it said that Tobiah was an И Ammonite. смотрите, дважды идет упоминание о том, что человек по имени Товия был аммонитянином. Now when they read the law in the book of Nehemiah, Когда люди прочитали закон Моисеев, they separated all the mixed multitude from Israel. они знали, что им из израильтян нужно отделить всех тех, которые не относятся к Now this израильтянам. was the action of the people. И поступок людей был таков. The Ammonites were removed. Аммонитяне должны были быть все выведены из стана израильского. And in Nehemiah 13 and 4 you have this. И Неемия 13 глава 4 стих And before this, говорит, а прежде того священник Eliashib, the high priest, Элиашив, having oversight over the chamber of the house of God, представленный комнатам при доме Бога нашего, was allied unto Tobiah. был близким родственником Товии. And the Hebrew reads, И на иврите he was close to him. это обозначает, что он был очень в близких отношениях Now с here's the Товией. pastor Так вот, смотрите, пастор, Listen to me. слушайте внимательно. allied with an Ammonite Пастор, который начинает союзничать с аммонитянином, по that сути wasn't дела. allowed in the house of God. Пастор позволяет то, чему не должно быть в присутствии Божьем и в Доме Божьем. Here's the high priest, И вот the первосвященник, pastor. Элиашив или пастор в Now when церкви. they read the book of Moses А ведь они читали книгу Моисея. and saw that no Они Ammonite видели, was что there, Бог сказал, to не be- должно в Доме Божьем быть аммонитяном. they put him out, they separated from Поэтому all всех of them. аммонитян должны было отделить из израильского народа. But here it says А здесь вот говорится, that Eliashib, the high что priest, the pastor, Элиашив, первосвященник, или, образно говоря, пастор, was allied to Tobiah. был близок к Товии, который был аммонитянином. He was close to that Ammonite, Он был близок к аммонитянину. so he made an exception. Посему он допустил Now you listen, исключение. there's no greater Слушайте внимательно, потому что нет более истины, чем это. He was close to this Только Ammonite, из-за того, что Элиашив был близок к этому аммонитянину, so he made an exception. близким родственникам, он делал для него исключение, и Товия не был изгнан. Not only did he not expel him, И не только он не был изгнан, but he prepared a room for him. но говорится, что Товии было дано место. He made room for that Ammonite in that Для temple. него была отделена большая комната в храме для God Товии. said, give no place to the А devil. Бог говорит, не давай место дьяволу. He helped him move in.
И Илиашив сам, наверное, помогал Тове въехать в новую комнату. He prepared that Ammonite a little chamber. Он приготовил ему комнату в храме. Now Tobiah doesn't have the whole temple, Тове не обладал всем храмом. just a small little Но chamber. все равно какая-то комната была отведена ему. And Ammonite, the enemy of God, И аммонитянин, тот, кто почитался врагом Божьим, set up housekeeping in the temple of God. он стал хранителем в Доме Божьем. The devil in that house Он стал invited the заправлять. pastor. Он заправлять стал всем Домом Божьим. Получается, что сам пастор пригласил дьявола в церковь. Are you listening to Вы me? слышали? Here's a devil in that house, Потому что дьявол был разрешен вход в Дом Божий. invited by the high priest. И не просто кто-то его туда завел, а сам первосвященник. I want you to notice, И я хочу, чтобы вы обратили внимание. the room that Tobiah occupied was a storeroom. Комната, которую занимал Товия, была хранильницей. It's a room where they kept the grain offering. Это была та комната, где хранились хлебные предложения. Now these grain Вот offerings эти speak of хлебные worship. предложения, они знаменуют собой поклонение. It was a place for the Это oil было and the место, wine. где был елей и где хранилось вино. And they speak of spirit and tithe, И поэтому елей и вино знаменуют собой дух и десятину, the place of ministry. место служения. Now they're gone. И вот отныне оно занималось инородным There's числом. no worship, И все это исчезло there's посему. no prayer. В такой церкви пропадает поклонение, No пропадает true молитва, пропадает истинное служение. Why? Почему? There's an Ammonite living in Потому that что аммонитянин живет в храме. So all of this is gone. Поэтому все вот это и пропадает. То, что должно было храниться в комнате, которую занимал Now Nehemiah Товия. 13, 13 глава Неемия you have the return of the prophet. описывает дальше, что пророк Неемия возвращается. Now Nehemiah saw Tobiah for what he was, an Ammonite, Неемия увидел, кто был на самом деле Товия. Он знал, что на самом деле он аммонитянин, an enemy of God. что он враг Божий. We must И мы have должны the return of the prophet. Мы должны в своей церкви иметь возвращение пророка. There has to be an expose of these things. То есть должен быть кто-то, кто разоблачит и кто явит на свет все то, что сокрыто в Now церкви. Nehemiah immediately threw this Ammonite И out Неемия тут же вышвырнул это аммонитянина из with храма, all of his и belongings. все его пожитки были выставлены за охрану. Then he fumigated the chamber. И затем он расставил в этой комнате благоухание, и оно было очищено He благоуханием, fumigated that been occupied by the devil. потому что эта комната ранее занималась дьяволом. And when it was empty, И когда благоухание очистило he комнату, filled it again with grain, он incense, вновь and tithe. наполнил комнату хлебными приношениями, а затем благоуханиями и десятиной. Now this is the way to the И blessing. вот это путь к благословению. Identify the Ammonite for what he is. Первое, мы должны идентифицировать, то есть признать, кто этот аммонитянин. You have to call sin, sin. Что это? То есть, если это грех, называйте его грехом. Get rid of the devil's paraphernalia. Избавляйтесь от всякой дьявольской замены. And then allow the Holy Ghost to fumigate this devil. Затем, второе, позвольте Святому Духу очистить, то есть как бы фимиалом, благоуханием осветить Then все. fill the room full И of prayer, затем worship. заново исполняйте эту комнату молитвой, And the word of поклонением, God. и Словом Божьим переполняйте. So there's no Для room того, for чтобы не anything было else. больше места ни к чему лукавому. Now this has been the pattern of spiritual history for Итак, God. вот это есть как бы схемка действия, которое происходит в Божьем доме постоянно. И в истории это часто повторяется. The Word of God is preached. Слово Божье проповедуется. Weights and sins are revealed. И когда Слово проповедуется, оно являет всякое бремена, которые могут носить люди. Оно открывает всякий грех, который может быть сокрыт в сердце, начинает быть взбудораживаться. And in our hearts is born a desire to be everything for God. И в наших сердцах появляется желание быть всем для Господа. And like Israel, we begin to expel the И Ammonites. как Израиль мы начинаем изгонять аммонитян вместе со своими пожитками, выкидывать все We это. begin to lay aside the weights and sins И that мы beset. начинаем откладывать в сторону грех и всякое бремя, которое тяготеет нами. God is working. Бог работает через это. Revival's coming. Пробуждение приходит через But then это. we stop short. Но затем мы начинаем как-то тормозить. Now, why do we do that? Почему так происходит? I think the question can be answered with a look at Eliashib, the high priest. Я думаю, что можно ответить на этот вопрос, посмотрев на Илиашива, который был первосвященником. Why did he allow that Ammonite to stay in that Вот temple? почему Илиашив разрешил Тове остаться в храме. Because he was close to him. Помните, как стих говорит? Потому что он был близок
близкий родственник. Christians start in the right direction. Христиане всегда начинают в правильном направлении. You and I, we begin to obey Мы с God. вами начинаем слушаться Господа. But there's that one thing Но вот оказывается, что в нас есть что-то одно, какая-то закорючка, too close to the heart. которая настолько вот близка нашему сердцу. That one area we cannot bear Вот так мы apart. прижились к этому. Вот есть какая-то область, с которой мы никак не можем расправиться в своей жизни. So they make room for Вот tobacco. так нам удобно стало с этим, поэтому мы освобождаем место в храме Товии. The one thing so close, Потому что это нечто близкое. it don't occupy the whole temple. То, к чему мы привыкли, да в конце концов не весь он храм It занимает. doesn't take all of our time. Он не занимает все наше время. It controls such a small area. Он, по сути дела, контролирует, но небольшую область. And we begin to make И excuses. мы начинаем оправдывать присутствие Товии в храме. It's so close to Мы us. говорим, он близкий родственник. The one thing so close, То, что так близко, but worship, prayer, ministry, supper, оно крадет от нас молитву, крадет служение, крадет поклонение. because we left that Ammonite Почему? in our house. Потому что мы этого аммонитянина оставляем в доме. Now we speak of the besetting sin. That's what we're talking about. Помните, мы вначале читали стих, в котором говорилось о запинающем грехе. That sin that so cleverly places itself Это around грех, us. который просто очень хитро опутывает нас. That nagging, chronic struggle with that one sin. Это какое-то постоянное, это наша постоянная битва, наше постоянное стенание с одним грехом, который все время мучает нас. It's that shrine in the heart where an idol stands. Это то место в сердце, которое занимает идол, которое засушивает наше сердце. It's that one little area in Это that heart в вашем сердце одна маленькая область, where Jesus is not Lord. где Иисус не Господь. That one unconquered corner in your life. Вот какой-то маленький, незавоеванный Господом уголок вашего сердца. The miry place that's never been healed. Болотное место, которое не испытало исцеления. What are those Ammonites? А что эти за аммонитяне вашего сердца? Pride. Гордость. That element found only in a fallen world. Его можно найти только в падшем мире, по сути дела. Pride. Эту гордость. Pride always goes before a fall. А гордость всегда предшествует падению. It's so easy for you and Ведь I так легко нам с вами to think more highly of ourselves than думать we про are. себя выше, чем мы есть на самом деле. That's a major Ammonite. А это, вот гордость, это один из самых крупных аммонитян. It can so subtly, Потому что она, когда вкрадывается, это так незаметно. and because it appears so И natural. только потому, что это кажется очень неестественным. Yet Paul said, let no Мы one think more упускаем highly это. А ведь Павел говорил, да не думает никто из вас of больше о himself себе, than he should. чем это есть на самом деле. How God hates pride and how we gloss И it over. насколько все-таки Богу ненавистна гордость, и насколько мы порой начинаем быть ослеплены ей. The church has never had so many И superstars. в церкви, наверное, никогда не было столько суперзвезд, People who regard themselves сколько higher сейчас. than they should. Люди, которые почитают себя выше, чем они есть на самом деле. They exalt themselves Люди, above the которые rest of us. превозносятся выше всех остальных. Ammonites among us and cherished. Аммонитяне вот среди нас, это те, которых вот то среди нас, что мы просто так лелеем. Out of pride comes self-seeking, И вот из гордости приходит самолюбие. self-promoting, Приходит самовыдвижение, самовосхваление, потом появляется ревность, потом появляется надменность, потом приходит сплетня, потом ложь, потом всякое злословие. all of this comes out of pride. И все это приходит из гордости. Then there are those Ammonites, Затем аммонитяне. sins of disposition, Аммонитянами можно назвать грехи предрасположенности. attitudes, Это какое-то отношение, к которому мы предрасположены. Горечь, к которой мы так часто предрасположены. hatred, Ненависть, unforgiveness, непрощение, malice, какая-то злоба, envy, strife, зависть, раздор, contention, какие-то споры, covetousness, потом алчность, materialism, материализм, lust. похоть. All of Все вот это аммонитяне. can be Ammonites in the heart. И это могут быть аммонитянами из наших сердец. A desire for things, Вот просто мы вот так хотим этого. some coveted possession. Вот что-то мы захотели, какое-то имущество. God's dealt with us about it. И Бог пытался с нами разобраться по этому And yet we're поводу. so close, А мы все равно настолько к этому we пригрелись, don't let it go. что мы никак не отпустим этого. It becomes that И miry оно настолько place that's становится, и not вот это вот то, что мы не отпустили, становится тем болотом, которого исцеляющая река не касается, и что не получает исцеления, Now соответственно. lust in the sight of God Похоть в очах Божьих
is no worse than bitterness and grief. Она ничем не хуже, чем всякая горечь и зависть. But for most people, it is the besetting Но sin. для большинства людей похоть и есть воспинающий грех. You'd be shocked at the Вы будете vicious struggle. шокированы, если вы узнаете, когда узнаете, какое количество священников спотыкается об этом. Perhaps going on the heart of some sitting in this room. И, возможно, это закроет сердце кого-то, кто здесь. Some of those you deem to be super spirits. А может быть, кто-то считает, что вы вот вообще супердуховный. Constantly entertain impure thoughts. А вы постоянно размышляете какими-то нечистыми мыслями. Taken in with improper behavior. И в ваших мыслях появляется недолжное поведение, Bound by pornography. которое связано с порнографией или влиянием ей подобного. Some of you listening here today А кто-то сегодня из слушающих may be меня, struggling with this Ammonite, может быть, борется именно с этим аммонитянином. but because of the reproach, Но из-за поношения, you don't speak out, you don't really confess it. из-за страха поношения, вы не называете это то, что это есть на самом деле, вы не исповедуете. And the danger and tragedy И опасность, и трагедия, которая заключается во всем этом, unless you expel that, is состоит в beyond том, что words. если вы не разоблачите это и не выведете на свет, то просто трагедии не описать словами. Total destruction awaits a man that won't get rid of that. Потому что полное разрушение ожидает человека, который не избавится от такого. Now the tragedy Трагедия, of allowing an Ammonite to live in that temple трагедия допущения того, что мы впускаем is аммонитянина, graphically demonstrated in the life of Moses. она просто графически может быть продемонстрирована в жизни Моисея. You know how in Exodus chapter 3, Но вы знаете, исход 3 глава. Moses met God at that burning bush. Моисей встречается с Господом у горящего куста. Moses there stood on holy ground. И Моисей там стоит перед кустом на земле святой. For God told him to take Ибо his Господь shoes ему off. сказал: сними обувь свою, ибо земля, на которой стоишь, He святая. said, you're standing on holy И он ground. говорит: ты стоишь на земле святой. Now Moses saw the fire of God. И Моисей увидел огонь Божий. He spoke to God face to face Он говорил с Богом лицом к лицу. and was commissioned by God И Бог давал ему повеление to deliver Israel. избавлять детей израильских. Moses, this man. Моисей, человек этот. Now in chapter 4, Далее 4 глава. Moses starts on that mission. Моисей принимается за дело и отправляется в путь. And in verse 24, you have this word. И 24 стих говорит вот о чем. And it came to pass by the way in the end. Дорогою из ночлега случилось. He got to that first hotel Случилось, то есть первый раз, первую ночь, которую необходимо было провести в that the пути, Lord met Moses что встретил его Моисея and Господь sought to kill him. и хотел умертвить его. Now listen, there can be no mistake in that Слушайте, language. здесь никакой ошибки нет. There's no way to interpret it other than the fact И иными словами, этот стих толковать нельзя никак. that God sought to kill Moses. Бог хотел умертвить Моисея. And the reason И was причина, по которой он хотел умертвить Моисея, he did not заключается в том, circumcise что Моисей не обрезал his son. своего сына. Now most scholars believe Большинство ученых верят, that Moses circumcised his firstborn. что своего перворожденного Моисей обрезал. But Zipporah, the Но Midianite wife, Сипфора, медиатянская жена Моисеева, was offended by the rite of circumcision она была оскорблена правом обрезания. and protested Moses circumcising that youngest И boy. Сипфора протестовал тому, чтобы Моисей обрезывал младшего сына. Moses made the mistake. Моисей совершает ошибку, He listened to his и wife он слушает Сипфору. and disobeyed God. И из-за этого непослушание Господу. Circumcision was a sign of separation, А обрезание было знамением отделения, but it was also the sign of the covenant. но оно также и служило знамением завета. Now God is about to fulfill the covenant made with Так Abraham. вот, представляете, Бог готовился к исполнению завета, который Он сделал с Авраамом. 400 years before, 400 лет до этого был заключен завет. God had told Abraham Бог сказал Аврааму, that these children что are все going to go into дети, bondage. они попадут в рабство. That after these 400 years Но he would пройдет deliver. 400 лет, и спустя 400 лет придет освобождение для детей Now Израиля. God is about to fulfill that И вот covenant made with Бог Abraham. готовился для того, чтобы исполнить завет, данный Аврааму. And Moses has been selected to represent the covenant. Моисей был избран для того, чтобы представлять собой заветный народ. And now because of his И disobedience, из-за его непослушания he is out of the covenant. он оказывается как вне завета. Moses had listened to the wrong voice. Потому что Моисей послушал голос чуждый.
He had broken Потому что covenant with он God. нарушил завет с Господом. Moses knew he was И wrong, Моисей знал, что он был неправ. and you know when you're wrong. И когда вы поступаете неправильно, вы знаете. And I know when I'm wrong. И когда я поступаю неправильно, я тоже знаю это. Moses knew И when he was wrong. Моисей знал, что он был неправ, потому что не обрезал сына. Now, with very little imagination, И в принципе, много воображения не надо. you can hear the reasoning of Moses. Для того, чтобы нам представить, из чего там Моисей размышлял по этому поводу. He said, "This is such a small thing." А он, наверное, думал, так подумаешь, мелочь, какая, сына не обрезал. And besides, it's different with me and with most people. Да и потом, какая разница, я от всех людей отличаюсь. I've stood on a holy ground. Я на святой земле стоял, они не стояли. I've seen the fire of God. Я видел огонь Божий. I know God's name. Я знаю имя Божье. I've been appointed by God to Я deliver the ставленник people Божий, я призван им избавлять народ. with such credentials. Вот имея такие достоинства за собой, Surely God will overlook this little thing. естественно, Господь, подумаешь, Он сквозь пальцы посмотрит на такую мелочь. This is a picture of a man possessed with his own Вот value. это образ человека, который он просто одержим своим видением, Who neglects a simple act of obedience. но он пренебрег маленьким таким поступком послушания. It is an act of presumption, Потому что он предположил, and it happens in the servants of God every что day. якобы пройдет, и якобы с рук сойдет. И это среди служителей Господних случается сейчас очень часто. The Spirit presumes Когда мы думаем, что все that это... because God is called and anointed, И мы думаем, и мы предполагаем, что если Бог призвал, Бог помазал, Бог поставил that нас, He'll overlook that disobedience. то Он пройдет мимо нашего непослушания. Now, when that attitude took root, И когда вот такое отношение укореняется в нас, Moses moved from holy ground to dangerous ground. тогда и получается, что мы, подобно Моисею, ступаем ногой своей с земли святой на землю полной опасностей. And was very forcibly reminded И тогда просто надо силой нам напоминать of the holiness of the one with whom we have to do. о том, что у Господа есть святость. Now that same arrogant pride Так вот та же самая надменность и гордость, is found in the two sons of Aaron. они были и в двух сынах Аарона. They had eaten and drunk in the presence of God, Те, которые пили, и те, которые ели в присутствии Божьем. trained in the ministry of priesthood, Те, которые были посвящены в священство. and were charged with the precise requirements of that office. Те, на которых было возложено все право священнодействия. And in regards to the altar of incense, И вот касательно алтаря, касательно всех благовоний, которые были на алтаре, they were ordered not to offer any strange fire, они знали, что к алтарю и к жертвеннику не должно приносить огня чуждого. nor to take fire from the altar of the burnt offering, Они знали, что и не должно помимо этого с жертвенника всесожжений брать огонь. but with full knowledge of what God said. Эти сыновья Аароновы, они прекрасно знали, что сказал Господь. These men presumed on God, Но они предположили, and they died in the act. что Господь как-нибудь все это посмотрит на это сквозь пальцы, и они умерли за свое God did предположение. not wink at their sins, И Господь не закрыл глаз на грех Надава и Иуида. and He will not wink at ours. И точно так же будет с нами, ибо Господь не пренебрегнет нашим The грехом. same tragedy И та же самая трагедия, is repeated in Samson. она повторяется и с Самсоном. No doubt all of his life he's been told Нет никаких сомнений, что всю свою жизнь ему how an говорили, angel has announced his как birth. однажды ангел объявил о его рождении. He knew he was called of И God. он знал, что он был призван The Богом. Spirit of God was upon him. Ибо Дух Божий почил на нем. That which should have produced godly fear И то, что, по идее, должно было возрастить в нем благоговение, страх перед produced an Господом, arrogant spirit произвело в нем дух that said, "I'm надменный, chosen of God. который говорил: я избранный Божий, I'm God's servant. я Божий слуга. The Spirit of God is in Дух my life. Господень на мне и в моей жизни. I'm important to God." Я важен Богу. So He'll overlook some things in my life. Посему в своей надменности он считал, что Господь каким-то образом пренебрегнет какими-то нечистотами в его жизни. Those Philistines were no longer the enemy. И филистимляне перестают для него врагами быть. So, led by his presumption, И вот, опираясь на свое предположение о якобы, you find the man of God, Samson, и опираясь на авось, получается, что муж Божий Самсон in the tent of Delilah, оказывается в сетях и в узах Далиды. playing with the anointing. И он просто играл с помазанием, которое Then было you дано see ему. him with his head shaved, И потом результатом что стало? Бритая голова,
his eyes punched out, глаза выколоты, and the enemy of God making sport of и him. враги Божьи, смеющиеся над ним. God's champion, Тот, который однажды был Божьим победителем, чемпионом, он благодаря своей собственной похоти has become the clown of the Philistines. стал клоуном и шутом среди Maybe the филистимлян. saddest story of all the И, Bible. наверное, это самая печальная история во всей Библии. David prayed, God, deliver thy servant И Давид молился и говорил: Господи, избавь раба твоего, from presumptuous sin. избавь раба твоего от такого запинающего May греха. God deliver you and I И from that пусть spirit. Господь избавит вас и меня от подобного духа. The spirit that says, I know the Lord. Дух, который говорит: я He's знаю anointed Господа, me. Он помазал меня. I don't have to play by the rules. Не надо мне играть по общим правилам. I've saw many preachers shipwrecked. Я очень часто видел кораблекрушение крупных проповедников, которые налетели на подводные скалы. You're not God's pet. Потому что знаете, что никто не есть Божий He любимчик. will not look the other way. Потому что Бог иначе ни на кого смотреть не будет. He will not make allowance for your И Он lust. не будет дозволять какие-то допущения вашей похоти. Now you may not say it with your mouth, И, возможно, устами своими вы не сможете сказать этого. but by you holding on to what God has rejected, Но только из-за того, что вы держите в сердце своем за то, что Бог отверг, you're saying by that action вот этим отношением вы говорите: that God will make an allowance for you. Бог мне как-нибудь это спустит с рук. That is arrogant presumption. И это такое надменное предположение. It's a pride that goes Это before гордость, destruction. которая всегда предшествует крушению. God is patient. И Бог терпелив, God is loving. Бог любящий, God is long-suffering. Бог долго терпелив, да. But there'll come a Но time знаете, что однажды настанет when время, grace can no когда longer keep благодать back больше не сможет удерживать вас. the results of your sin. И благодать больше не сможет покрыть результатов греха вашего There'll согрешения. come a time Наступает такой момент, when the Holy Spirit когда Дух Святой will bring a last loving ultimatum to repent. приносит последнюю порцию любви, которая рассчитана на то, чтобы привести к покаянию. He'll say to us, И Он скажет нам: lay it down, walk away. положи сейчас на алтарь и отойди прочь. But if you refuse, Но если откажешься, be sure your sin will find you. знай, что что грех твой заведет тебя в крушение. My son-in-law, who pastors the church where I was, Мой зять, который сейчас является пастором церкви, в которой раньше пастором был я, was preaching a meeting, однажды проповедовал на встрече. and one evening there was great conviction. И однажды на одной из встреч был такой дух, который просто очень много обличения принес. Many people came to И get очень the light. многие люди подошли для того, чтобы отдать жизнь свою Господу Христу. But there was one man sitting over to the right, Но был один человек, который сидел по правую сторону. and he could see, my son-in-law said he could see he was greatly troubled. И мой зять говорит, что было видно, что он очень сильно сокрушен и беспокоен. He was gripping the pew in front of him. Он схватился за сиденье впереди него. And my son-in-law went to him Мой and said, зять подошел к нему и говорит: Sir, I've not seen you here before, сэр, до этого я вас здесь не видел. but I perceive that something's Но wrong. я предполагаю, что что-то с вами не Why так. don't you come to God? Давайте предстаньте перед He Господом. said, I can't. Он говорит: а я не могу. He said, what do you mean you Он говорит: can't? что вы имеете в виду, не могу? He said, I'm a pastor. Он I was говорит: a я pastor, я пастором был всю жизнь, just like you, как вы, ordained in the assemblies of God. помазанный Ассамблеей Божией. And said, in my И church, он говорит: в церкви своей I got involved with a woman. я завязал отношения с одной женщиной. I knew it was wrong, И я знал, что это было неправильно. but somehow I believed Но God. каким-то образом я верил, что Господь спустит мне это с рук. But said, one Все это day, дело сойдет. Но однажды I was on my way to that house, я ехал к ней, and the Spirit of God said to и me, Дух Божий сказал мне: if you cross that threshold, если ты переступишь этот порог этого дома, my Spirit will leave you Дух мой оставит тебя and will never return. и никогда не вернется. He said, I heard that. И он говорит: я слышал He это. said, I broke out in И он говорит: cold и perspiration, он говорит, меня разразило холодным потом. but I went anyway. Но он говорит: я все равно And поехал. said, when I got out of a И он говорит: car когда я вышел из машины, and walked up to the когда я door, подошел к двери дома, I rang the я doorbell, позвонил в звонок. and this woman opened the door, Женщина это открывает and дверь. again the voice И said, опять голос говорит: you cross that threshold, только переступи через порог. and I'll leave you forever. Дух свой заберу я навсегда. Preacher, he said, И он говорит: знаешь, that lust drove me across that threshold. эта похоть перетащила меня через порог. God left me that day. И в тот день Бог оставил меня. I'm in hell now. И сейчас я в преисподней. I'll be in hell in eternity. И я в вечности буду в ней. You see, you leave that Ammonite, Вот оставите
аммонитянина в храме, You leave that one thing. оставите одно что-то God's маленькое. dealt with it. Господь, Он будет показывать It вам may это. seem small, И, возможно, кажется вам мелочь. but I'm here to Но я tell you здесь для того, чтобы сказать вам, that if God dealt что with it, если Бог показывал вам it это, isn't small to God. то, знаете, для Него это не мелочь. And if you leave И it, если вы оставите это, there'll come a time when однажды you настанет cannot время, когда вы уже не сможете поступать иначе. You see the unpardonable sin. Это получается непростительный грех. It's not a special act of deed of the soul. Непростительный грех – это не какое-то злодеяние или какой-то мерзкий поступок It's a человеческий. condition of the heart. Непростительный грех – это состояние сердца, On one occasion, которое однажды, Jesus said about those Pharisees, знаете, однажды Иисус сказал о фарисеях, wherefore Он they could сказал, not believe. посему они более не могут веровать. He didn't say they wouldn't. Он не сказал, что они не будут He верить. said they couldn't. Он сказал, что они не могут. They had heard him preach Почему? 100 Потому что times. они сотни раз слышали, как он They проповедовал. had watched him И они work the смотрели, как он чудеса творил руками своими. They had seen him И они open the видели, eyes как of он the blind, открывал глаза слепых. raise the И он dead, видел, как он воскрешал. Они видели, как он воскрешал мертвых. deliver the insane, Как он освобождал and безумных. they refused И to они believe. отказывались поверить. And on this И occasion, вот в тот момент this boy who was blind, dumb, and insane мальчик, который был слеп, который был глух, который при этом был еще was полишен, delivered by Jesus. когда он был освобожден Иисусом, And these Pharisees эти фарисеи сказали, away with him. они сказали, отойдите от него. А он сказал им, Wherefore they could not believe. посему более не сможете уверовать. When they could, they wouldn't. Потому что даже если бы захотели, не смогли бы. And the time came И настало такое время, when they could not. когда они не смогли. If God deals with our Если heart, Бог начинает какую-то работу с нашим сердцем, and we refuse, Он показывает какую-то нечисть в нем, и мы достаточно долго сопротивляемся и отказываемся. Наступает такой момент, однажды Он when He наступит, will not deal что again. больше Господь не будет нам этого And when показывать. that happens, И больше Он не будет с нами работать. Когда тот момент наступает, you could not believe. вы не можете верить больше. You refuse to use any organ of this body long enough, Потому что если вы отказываетесь пользоваться какой-то частью своего тела достаточно долго, and the time will come наступает момент, when you can't. когда орган атрофируется, и вы даже если when захотите God пользоваться deals with им, us, не сможете. И когда Бог работает с нами, refusing to believe а мы отказываемся веровать, is what's called unbelief. то это то, по сути дела, то, что называется неверие. And if you refuse Если вы отказываетесь to use that heart for the purpose God gave it, использовать свое сердце для тех целей, которые Бог предназначил to вам, believe Him, верить в Него, if you refuse long enough, если вы достаточно долго отказываетесь, the time will come знаете, что однажды наступит момент, when it will be said of you and I, когда будет сказано, wherefore they could not что believe. посему больше не можете уверовать. Frightening world И мир это слишком пугает. where God is eternally lost. И это пугает, потому что в таком мире Бог навеки потерян. Willfully leave that Ammonite in the house Сознательно оставлять аммонитянина в доме is to invite disaster обозначает приглашать крушение, beyond words которое превыше to слов, describe. при которой просто The неописуемо. Holy Spirit, Катастрофа. Но Дух Святой as the wind of God, обладает ветром Божьим. whatever He И exposes, все то, что будет разоблачено He will also под deliver дуновением from. ветра, от этого Бог способен избавить. Let us stand. Давайте встанем. Hallelujah.